Друзья мои, я хочу сейчас пригласить на эту сцену, это будет такой сюрприз. Как сюрпризом было участие в нашем проекте замечательных, потрясающих звезд. Так вот, сейчас на эту сцену выйдет, я надеюсь, Евгений Маргулис! И мы вместе с ним споем песню про ветер перемен. Здрасте, братцы! А еще к нам присоединится Вика Цымбаревич.
только музыкантов, не только, вернее, солистов, но и наших музыкантов, которых я, кстати, еще и не представлял. Итак, друзья мои, вместе с нами на этой сцене сегодня играли для вас Роман Глазков, Заречный, ваш земляк. На трамполе один из лучших трамполистов в мире. Я лично в этом уверен. Дмитрий Толбеков. Самый русский в мире инструмент после балалайки — баян. Самый блюзовый, как вы видите. На баяне у нас играет Андрей Ковалев. Наш мультиинструменталист, человек в индийском пальто. Он играет на табло, на гитаре, на скрипке. Наша гордость и краса. Самая красивая бас-гитаристка в мире. Абсолютно сумасшедший человек. Баски
Виктория Цыгаревич, Заречный. Группа «Добро», Илья Добрый и Дмитрий Муратов, Железногорск. И группа «Онлайн», София Матвеева, Екатерина Бургунова и наш именинник Елена Максимова. Друзья мои, огромное вам спасибо. Еще раз вас с Днем города. Пусть у вас все будет хорошо. И мы к вам еще раз обязательно приедем. А теперь все вместе. Спасибо, друзья. Это был проект «10 песен атомных городов». Мы вас очень любим. Спасибо!